Новні гості, ветерани професійно-технічної освіти і викладачі цього чудового навчального закладу. Сьогодні в цій залі нас зібрала дійсно значна подія в житті училища, майже не майже а 90 років свого існування, і саме з 1920 року, віде свій родов цей навчальний заклад. І сьогодні це дійсно привід для святкування. А в цей день ми з гордістю згадуємо минуле, ми говоримо про сьогодення. І, звичайно, ми заглянемо у майбутнє. За час існування цього навчального закладу склалися дуже добрі традиції, склалися якісь певні стосунки. І, звичайно, ми дуже поважаємо ці традиції і стосунки. За 90 років існування цього навчального закладу через байливі. І викладачі пройшло майже більше десятка тисяч студентів, як зараз ми називаємо студентів, учнів. І, звичайно, доля кожного учня, який пройшов через стіни цього начального заходу, була змінена на краще. Але сьогодні є ще одна ювілейна дата, якою ми присвячуємо наше зібрання. Це дата вшанування світлої пам'яті Віктора Федоровича Баранова, реформатора професійної освіти Дніпропетровщини на посаді директора пту 53. І ми говоримо дійсно щирі слова вдячності рідним сім'ї в особі дружини Баранової Надії Петрівні. Я попрошу облисками привітати Надію Петрівну. Ми вам вдячні і Ми даруємо вам квіти. чтобы они всегда звали этот желтый колер, чтобы был колер надежды, звали колер, мы помним, мы любим. Еще раз отпустите, пожалуйста. А я даю слово директору этого завода. Дорогие коллеги, уважаемые гости. Сегодня... Межрегиональному высшему профессиональному училищу полиграфии и информационных технологий исполняется 90 лет. И вот в преддверии этого праздника мы, наверное, как и все юбиляры, волнуемся, вспоминаем тот путь пройденный, вспоминаем тех людей, благодаря которым мы сегодня имеем возможность. Добраться. И приходим к такому выводу, что этого праздника не было, если бы те поколения своим самоотверженным трудом, своим желанием сделать что-то доброе, не создали тот фундамент, на котором мы сегодня с вами находимся. Судьба свела меня с предыдущим директором Виктором Федоровичем Барановым, который честно вам скажу, начал присматриваться еще ко мне в те годы, когда я был директором другого учебного заведения. И впервые мы смогли с ним переговорить о некоторых вопросах на его 60-летие. Я, когда уже было принято решение работать в этом училище, должен сказать вам, что это было решение не сразу, неоднозначное. Предложение Виктор Федорович э, это выдвинул, его поддержал Сакульский Александр Александрович, кто знает его, ну и случилось так, что присутствующий здесь Виктор Михайлович Васильенко утвердил это решение. И я со всей откровенностью хочу сказать, что Виктор Федорович э, в моей памяти, а Виктор Михайлович рука об руку буквально каждый день помогает решать те или иные задачи и проблемы. И доказательство того, вот сегодня вы видите в президиуме представителя э, директора э, Днепропетровского методического центра Виктора Михайловича Василиненко. В нашем коллективе очень хорошо помнят Виктора Федоровича Баранова. Мы на протяжении сентября-октября месяца проводили мероприятия, связанные с его памятью. И у нас на втором этаже перед входом в методический центр есть стенд, посвященный памяти Виктора Федоровича. Кроме того, самые близкие его друзья не забывают этого человека, поминают его, ну, не часто, но изредка общаются с супругой. Время, я вам скажу, сегодня очень интересное. Наш коллектив на своем опыте убедился, что такое рыночная экономика. Многие мои коллеги еще не знают, что это такое, но нас это коснулось напрямую. И мы вынуждены были буквально в этом году провести реорганизацию учебного заведения, чтобы нас не лишили права подготовки младших специалистов. А так случилось, что наши законодательные органы, ну, напутали где-то, и центром и было запрещено заниматься подготовкой этого дела. Мои коллеги вот тут сидят, директора, я большое спасибо им говорю, что они нашли возможность прийти. Но они не подозревают, что каждый из руководителей учебного заведения, который сегодня тут присутствует, они нам частичку своей души отдали. А почему? А потому что наш коллектив в каждом коллективе видит рациональные зерна, внедряет их, ну, естественно, полезные. И таким образом те идеи, которые рождаются в ПТНЗ нашего региона и в других регионах, они остаются у нас. Еще очень важным аспектом, с которым мы не только столкнулись, а мы работаем над этим, это социальные партнеры. Где-то лет шесть назад мы впервые провели круглый стол со нашими заказчиками кадров, с работодателями. Вы знаете, это дало такой толчок понимания, что мы готовим и тех, кто сегодня нужен. Мы э, поняли, что наш опыт педагогический и опыт производственный не соответствует сегодняшним требованиям, и благодаря этому толчку, когда мы услышали претензии работодателей, мы совершенно по-другому стали относиться к самим себе. Мы не почивали на лаврах, а мы осваивали новые производства. И не секрет для моих коллег и для присутствующих ясно, что образование сегодня отстает от производства. Сегодня полиграфическая отрасль имеет такую технику, которую осваивать ну, просто рабочий не в состоянии. Это современное, дорогостоящее оборудование. Кроме того, каждый день коллектив решает вопрос, а как нам работать в этих экономических условиях? Вы же прекрасно понимаете, что развиваться и укреплять материальную базу можно тогда, когда для этого созданы условия. И наш коллектив, понимая эти задачи, совершенно по-другому относится к своим социальным партнерам, которым я выражаю тоже большую благодарность, что они нашли возможность сегодня прийти. Еще один вопрос, это вопросы, связанные с нашими жителем, бытием профсоюз. Но как сегодня можно э, без э, чуткости, без э, правильных подходов к нашим проблемам, мы сегодня... Очень благодарны нашему профсоюзу культуру, культуры. И сегодня я тоже хотел поблагодарить, что ни один случай или ни одна беда, а может быть и не беда, не проходит без участия наших профсоюзов. Большое им спасибо. Бок о бок, наш коллектив работает с методическим центром. Проблем у всех много. Методический центр как может помогает нам конечно, теоретически помогает. И читая периодику, мы видим, что методический центр обязуется помочь в таком-то обеспечении, в таком-то. Но я вам скажу, что практически внедрять то, что предлагается, значительно труднее. Те, кто давно проработал, у которых есть опыт педагогический, практический, материнский или отцовский, да, они сегодня не владеют современными технологиями. И наоборот, мы в этом году приняли 8 молодых, перспективных с образованием мастеров, преподавателей, которые обладают сегодня знаниями, связанными с инновационными технологиями, но нет практического жизненного опыта, тем более материнского, тем более педагогического. И все вот это вот вместе заставляет нас э, готовить кадры после вуза, переучивать их, создавать условия для нормальных работ. Мы выпустили праздничный номер газеты нашей, и у кого он есть, на последнем листе там есть, начиная с 2003 года по 2010 год, это наш путь. Я, конечно, не согласен, что это достижение, это просто этапы нашей работы. Как видите, они напряженные, эти работы. И если вы обратили внимание, там, ввиду того, что мы единственные полиграфисты в регионе, там все министерство, академия педнаук и так далее. И вот сегодня у нас тоже на нашем юбилее присутствуют работники института при академии педнаук. Волкова Татьяна Васильевна, Савченко Ирина Николаевна. Вот. Нам очень интересно с ними работать. Ну а стратегия нашего учебного заведения это развиваться как по вертикали, так и по горизонтали. Не скрою. Нам сегодня очень интересно заключать договора и развиваться с высшими учебными заведениями, потому что там есть чему научиться на перспективу. Но нам интересно развиваться и по горизонтали с нашими э, профессиональными училищами, колледжами. Вот буквально сегодня был разговор у меня с профессором Ткаченко, которого многие знают в нашем учебном заведении. Он не смог приехать, но прислал очень трогательное поздравление, я думаю, что его зачитают вместе с ректором Харьковского Национального университета радиоэлектроники. И уже сейчас наших сотрудников приглашают для участия в семинарах. А мы там уже были, мы там уже выступили и получили удовлетворение. Мы сегодня в Харькове увидели такую технику, которая будет известна только в ближайшие 10 лет. Это уникальнейшие техники и технологии. Вот. Я благодарен нашим коллегам, которые нашли возможность приехать сегодня. Мы с большим удовольствием общаемся с, воль, с Львовским учебным заведением. Мы всегда говорим о той высокой культуре, которая там присутствует. И я хотел сказать, вот, что изучив все, то, что в нашей области есть, и э, на Украине, да, мы видим, что учиться можно у всех и везде и всегда. И несмотря на то, что мы полиграфисты, мы находим... Э, расточки и зерна рационального и машиностроения и в строительстве и так далее. Но главное, что я хочу сказать своим коллегам, нельзя сидеть на месте. Надо постоянно быть в движении, постоянно сравнивать, как у нас, как у них, и тогда будет э, прогресс. Вот то, что называется достижениями, я считаю, это просто работа нашего коллектива. Я хотел сказать и о социальных партнерах. Я уже начинал об этом говорить. Вот есть организации «Арт-пресс», «Баланс-клуб», «Имик», «Заря», «Украина», «Салвей», ФАВ и много других. Мы очень благодарны и руководителям, и работникам этих организаций, что они обеспечили нашим выпускникам и практики, и рабочие, первое рабочее место. Вот. А сейчас я хочу сказать, что мне, в принципе, очень повезло, что я попал в коллектив полиграфического училища. И я хотел бы сегодня, в день 90-летия, сказать и моим коллегам, и гостям большое вам спасибо за труд, крепкого вам здоровья, хорошего настроения. Мы и дальше будем трудиться на благо нашей Родины. Дякую. сьогодні такий день звичайно буде дуже багато красивих слів, але ми не можемо пітися без чудової музики. І зараз для вас грає Тріо Гармонія. Зустрічайте!